Суд есть облак поэзии. Пушкин, а пушка и я. Хлебников, хлеба полезнее, а в Мандельштаме изъян. Брюсов своими усищами вы на словесности пол. Бальмонт, насмешка над нищими, звуком. А в белом есть понт. Броские образы Бродского не помешают понять, где низине, кто плотское, что никому не отнять. У Ходосевича в комнате стены, как тени, легки. Дети, любите и помните этих поэтов стихи. Прощай, герой, привет, герани, и киндер, кюхель, ерхель. Практический германский рай, развешанные бирки. Припрячь засушенные сны, за стойку и впив в баре. Кино не будет, а вины отпустит друг Ульбарь, что пьет холодное вино с высокими стаканами. Он мертв, он сдох давным-давно под бритву раканы. Последний прямотой. Не вдаваясь в объяснение, далека как обессиние, будет пить до посинения, хоть и так уже вся синяя. Утро красит нежно-розовым, что ужасно гармонирует с теми пупсами тверезами, что опять проходит мимо. Успокоит сердце странное, непонятное видение, то ли пыхло засранцами, то вообще с привидением. И ты, Брук. Из темного леса навстречу ему выходит старуха с клюкою. На ней из покров засохший хомут, веками засален, засолен. Обвисшая кожа, глазницы пусты, вторичные признаки стерты. Стоит, опершись перед ним на косты, и гладит притихшего черта. Над ними склонилась седая сосна, кружат парсифоновые осы. Ну что же вы глядите меня, не признав? Я ж панночка ваша, философ. П.С. Фауст. Что ангел время? Что время, ангел мой? Его уж нет. Здесь не был миг, а там пропала вечность. И как ужасно мало стало мест, где бесконечность, все же бесконечность. Увы, мы друг увы, пропала связь, и старый бог остался у причала. И слов моих бессмысленная вязь не сможет указать пути к началу. Такая влага и такая хрень, что хочется доверить, поверить хоть кому-то. Но не теперь, мой ангел, не теперь. Я буду тлить и тлить одну минуту. А после я последую с тобой, куда ты скажешь. Клуб друзей осени. Унылая пора, покоя сердце просит, раз охру пропитаны листы. И те, кому мы посвящаем осень, утратили небесные черты. Здесь наступил октябрь, опять на горло песни, и отцвели в саду похожие цветы. Смеется попугай, не достался песни. Он говорит «Жаме», он все твердит «Жаме, Жаме, Жаме, Жаме». Мол, отдохнешь ты. Три текста. Нету счастья, есть покой. Воли тоже нет, на кой? И без роста энтропии жили предки испокон. Вот и я, живу и пью. Создаю вертец уюта. Гордо рейтинг до мною выдал с буквами в каюк. Что готовит новый день? Много-много-много дел. В них приятно затеряться, чтобы он не разглядел. На столе лежит словарь. Он раскрыт на букве К. На стене сидит комар. И над ним судьбы рука. В книге множество имен. И одно из них — комар. При насобности нет. Я в слова ее поймал. Так и нас ловит он, в слове всех объединив. Это слово будет «дом». В нем любовь, покой и сны. Пустота между двух страниц, невозможность встречи слов. Вот оно, проклятие книг, боль объединенных снов. Кто когда-то был вздох, скованный цепочкой букв. Автор не творец, не бог, просто перегонный куб. По листу ползет, как лифт, взгляд с лица упавший бог. Мертвый типограф и шрифт. Может быть, даже все.